Грушевского 20 января 2014 года. Время сейчас 16 часов. Прошли сутки после того, как начались бесчинства. Продолжается взрываться гранаты, бросаются камни. Летают камни. Бруща на Грушевского полностью разобрана и находится она здесь. Вверху и внутренние войска отошли в сторону, стоят и никаких мер не предпринимают. По громкой связи, по мегафону передается о том, что нападать на милицию, на Беркут, это преступление. Но тем не менее, постоянно камни летят со стороны митингующих. Вот сейчас очередное забрасывают камни. Приходится мне отходить. Вот такая обстановка в Киеве проходит уже сутки. Более ста человек Ребят, внутренних войск ранено.